Как писал Магеллан, отправившись в путешествие на дальний край света, привыкаешь, что нога твоя редко ступит на землю. Полуденная межа над старинным зеркалом океана слепит глаза, ничего не видно. Корабельный кот спит в тени, не обращая внимания на стаю летучих рыбок, следующую за китом в погоне за летучим голландцем. Из пасти кита идет нехороший запах, дым, раздаются медные звуки. В чреве кита живут люди. Плотник, рыбак, неплохо живут, не жалуются на течение дней, только на злых моллюсков, что обирают их данью. Отец с сыном вынуждены платить. Глаза кита горят желтым, когда он моргает, на луну падает тень, и влюбленные в каменных башнях, глядящие в телескоп, на ее морщинистое лицо рыдают, роняя слезы в открытое море. Матросы смачно ругаются, выравнивая корабль. Кот приоткрывает глаза и закрывает снова. Последняя летучая рыбка смотрит в лицо путешественнику, шпиону, развратнику, вору. Тот вырывает лист из блокнота с сегодняшними наблюдениями, кладет ей за плавник, пишет адрес «Санкт-Петербург, Академи де Сьянс» и выпускает. Рыбка тает в полуденном зное. Снова не видно низги. В июле на юге звезды сияют сквозь твердь треугольного солнца в спиральной пыли облаков. Над водой за дождем мосты поднимаются в смерть. Паромщик кивает с неизбежного из берегов. 6 и 8, нормально, беру. Разделить твою смерть на 12 старинных друзей, разделить твое тело на пепел в Принстон и Львов, возвести твою жизнь в степень твоих сыновей, вычесть достойную старость, отнять подарки волхвов. На сыпучих камнях, на песке, на пустынном лице проступают ступени судьбы, сим отпущен, и далее сам дойдешь. А спросить кукабару, кукушку, камыш, в ответ трансцендентальный смех, мнимая единица, галдеж. Дальше сам подсчитай, прочитай, разреши. 40 дней, 100 друзей, 40 градусов за миллиард лет. Вниз по стылой реке, вверх по снегу, над радугой в камыши. Рассмешишь перевозчика на горящем плоту на свет, замолчишь. Мы умрем, он умрет, я умру. Под дымащимся кругом луны поднимается дюжина птах. На воздушных течениях дрожь крыла распластав. Пой, лети, черный лебедь, вставай над сумбурной волной. Сияй серебром пепел крыльев над расписной целиной, над горами, пустынями, дрожью соли иной. В разнобой говори, стрекочи, возвращайся домой. Из пасти акулы ионы в пене, вылети в снег. Разбег набери по траве, по воде, горячо, по слезам, забывая дышать, заслоняя глазам траекторию к витражам. Возвратись, прокатись вверх по стетрым пазам, от Омеги и Тау к свежезеленым азам. Между струн, между арок цветных, позабыв про ночлег, отражается небо хруст в семиугольном пруду. Кокоду улетели за поле на север к гнезду. Расцветает сиреней куст в долгожданном саду. Скалы окаменели, пылкие пчелы застыли в мыду. Опровергая сомнения, шаг за шагом бык чертит мыча борозду к миражам образов, калейдоскопу, субъектов и лиц, перечисляя цифры любимых, исчерпаешь страниц морок, расплетешь, развеешь узор кружевниц, повернешь колеса сансары вспять, шаги колесниц, под стук барабанов, платаны в огне, огни в руках циркача, саранча пребывает в числе. Ходит смотреть кино, шайка ребят по ночам свысока озирая руно, тех, кто внутри забора театра вращается веретено. У железной дороги лесопилка закрыта давно. Возвращаться с другой стороны зимы, океан посуху перейдя, я гляжу на тебя, я гляжу на тебя, дождавшись державы дождя. Спасибо.